Вы когда-нибудь задумывались, что регулярное использование прокладок при наличии подтеканий — это не только для вас неудобно, это еще и сумасшедший урон для природы, ведь они не перерабатываются. Не лучше ли уделить несколько недель тренировкам, безопасным, эффективным, восстановить свое тазовое дно и никогда больше о этих прокладках не вспоминать и к подтеканиям не возвращаться? Что конкретно делать, чтобы это исправить, я расскажу на своем бесплатном вебинаре. Вы получите целую инструкцию, которую сразу сможете и применить 26 сентября. Регистрируйтесь по кнопке ниже. До встречи!